Всем привет! С вами Роман Булыгин, моя компания «Печная грамота». И мы открываем Новый год этим великолепным теплонакопительным камином из старинного царского кирпича XIX века. Мы назвали его «Подкова», потому что арку перекрытия каминной топки венчает кирпич с клеймом «Подкова». Сооружение просто получилось великолепное. Пол поднимется где-то на 2 кирпича, поэтому оно будет чуть покомпактнее. Само сооружение достаточно компактное, но при этом при работе каминной топки весь кирпич, весь кирпичный массив этого теплонакопительного камина будет нагреваться и отдавать со временем тепло в помещении. Это такая дополнительная опция в качестве резервного отопления в доме с центральным газовым отоплением. И сейчас перейду на второй этаж, покажу, какая обалденная получилась труба.